Здравствуйте. Здравствуйте. Даю бабушку. Давайте, бабуля. Привет. Да, я пойду и показываю рук. Правда, все На нормально. нормально. На бабушку похоже, да, я... <свист> <свист> Нормально, Кристина. Одни сегодня Ум. выехали, уже поехали. Скоро уже приедем, <свист> может, Бог даст. Нет, Бог даст, а приедете по-любому. Так что скоро все свидимся, встретимся. Главное, не расстраиваться и не плачь. Держись, крепись. Дедушка, давай. Мы бомжи. Ну ничего, я ж надеюсь, выйдешь, выйдут. Тебе сертификат купишь домик в деревне. Я в свете буду жить. Что, не будешь ничего покупать? Не, не хочу ничего, я в свете буду жить. Ну тут даже... Жаліють мене. Тут ми три рази кушаємо. І ще помимо дай Бог здоров'я Олексію. І лимонадика привезе. І ще -чого а, йому, здоров'я йому. Олексій у вас спасите прямо. А я вже повторить. плакала, я вже вчора плакала. Кажу, ну, як ми будемо розребуватися з тобою. Да, мы сами с бабушкой переживаем. переживаем каждый день. И много кто переживает. Вот ну, молимся за Алексея, за его команду. Спасибо ему вообще огромное. Да ты что? Я говорю, Надежда один раз не позвонила и не узнала, где мы живы, не живы. Ты вставала, а он сюда приезжает, бежит нет, уже нет. улыбается. Уже забалакает, ворога, а становится. Не плачь, не розставимо. А що ж за дітьма що нічого, да, не слышно? Він ну, ну, последний раз казав, що поїхали туди, перед обоєм таким продуктів їм повезли, казав, дали все обіць, обіць, не їздили туди. Ну, понятно. А де він є, чи він живий, чи не живий. Ну, наверное, нет. Наши там стирают все просто подчастую. Особенно вот этими этими дронами, как они Да, дронами. И бьют и да. Тет, тет Нину дроном тоже раны Вот это, они, я же говорю, вот этими дронами взрывают все просто. Даже сарай тот, который стоит, блядь, два столба и крыша, и тот взрывают. Чтобы убить Ничего людей, чтобы людей убить. Да. Вообще, я не знаю, как так можно. Что он не И смотреть на, на, этом дроне, как ты убиваешь другого, я вот это вообще не представляю. Ну, они, видишь, убивают, разбивают дома и выкладывают же они. Да. Они живут у вас. Mm -hmm. А Отбирают. потом сказали, что Украина выклала, что дроны сбил. А Сашик мне сказал, вы... ну, мама, нашей ну, улице ну, вообще нет. Сыночка звала источника они, типа, видео, берут. Ну. No. Mm -hmm. И что, они, что, скажут, поедете в Россию, будете на, на нас сказать? Да я сразу такого не скажу. Я скажу, что вы нам не давали ничего, вы нас не спасали, ничего. Если бы они здесь не были, у... уже нас бы в живых не было. Здесь, наоборот, никто никогда не поможет, нигде ничего. Наоборот, еще и клюют, свои же. Свои, понятно. Вчера и позавчера казачку дружа побыла. Они же подходят, подлазят. А да. Люди, как, я не знаю, они пишут, что они там э, взяли такие герои деловые, вообще там молодцы, а следом пишут, что это все неправда, никто там ничего не взял. Ну, Туточки, по сколько мы, Туточки, уже сто раз лебедевку захвачивали. Да, да, Зашли, да, да. А. а лебедевка за нами, то еще что-то, а в итоге никто там не за нами. Понятно. Сегодня видео выложили твоего дома, нема. Могу? Угу. Ну и слава богу. Полностью вообще одна лестница, которая на, на крышу стоит, и все, больше и нет, нет ничего. И в Саше, тоже а, не было. И этот э, забор. И Получается забор? калитка, и которая к дому вот этот синий. А твой. А твой дом, старый, стоит. А старые как раз вот на видео взорвали. А, -а, а Ну ничего. Да. И это, ну, ни кухни нету, ни сарая, ничего. Одна пристройка тут, тут на городу тут сарайчик стоит и все. Ну хорошо. Я сегодня поплакала, тут поглядела. Мне Сашек скидывал. Я, не плачу ни по чем. мне не жалко. На мне только вас, хоть собачьи и все. Ну да. Главное, что вы... Так, не расстраивайся, не нагоняй себе давление. А то я тоже расстроюсь. А у а тебя ты... есть ты... виде, что нашего дома не мое. Ты можешь скинуть Алексею? Ну попробую. Я его, кстати, сохранила, наверное, скину. И скинь. Ну ладно, давай. Ты смотри, видимо, посмотришь, люди не расстраиваются и не плачут. А почем я буду плакать? Уже не почем плакать. Давай, все, целую, пока. Все, давай, пока. Спасибо вам, Алексей. Да, всего хорошего. Всего доброго, до свидания. мы Ильич и Ну и бомжи. Ну и Уже свои прожилы, да?

是吧？No.